сегодня немножко непривычный зал. С одной стороны, наши традиционные посетители лектория Российской национальной библиотеки, с другой стороны, почитатели драмы. Но и для... Действующие лица. Дон Жуан, Аскольд. Мне подадут вина. Чью минуту? Дамочка одна, такая вся веселая и в теле. Какая дама? Где она? На рынке вчера видала. Чтоб тебя, дурак. Такие формы. Платьице вот так вот оттягивает здесь. Глядите, язва мучит вас. Меня не мучит. Я к примеру. Алоэ полкило поели, раз, и язвы нет. Но надо иметь веру. Это не лохит. Красавец. Он из почки. Из почки? Да, из правой. Как из почки? Ну, это мой сеньор еще цветочки. Вот сюда. В пыльце вся суть, как бабочка в личинке. Вот, вот врач Гален, я на него сослался. Тот 40 дней одной пыльцой питался. Да? Но зачем? Бессмертным стать старался. Стал? Умер в день 40-й. От голода? Да нет. Пыльцой, прошу прощения, подавить. 3 дня мы гроб топили. И, наконец, засыпали опять, и столько же вы слез над ним пролили. О. Он успокоился? Нет, всплыл. Нет. Пришлось могильную плиту. Глядись, дружище. Это Донна Анна. Какая страсть, откуда? А этот рот, у нее здесь, и здесь. Все было без изъяна. Толста, как Боров. Да не толста, дурак. Такие раньше же одежды были. 100 потов сойдет, пока ты через них достанешь. Знаете, с наклоном. И в 5 минут обтяпали все дело. Но мы еще не... О, что благоволила Ура в этот серый дождливый день, когда пустеют скверы, и к моему плечу надушенной щекой ты прижимаешься, а взор твой колдовской блуждает в небесах, не замечая блеска необойденных луж, не различая плеска. О, соблаговоли спуститься с высоты. Нет, нет, не соблаговоли. Мне кажется, Аскольд, из нас двоих ты дамам головы кружил сильнее. Ведь на пустой желудок могут пить одни медведи в цирке. А дамах лишь высоким слогом я разрешаю. Понял? Без рук, я говорю, без рук! Ударяется головой об стол. Очнись, ведь ты единственный мой друг. Проснись, проснись, Осколь. Расталкивает его. Красные... Я опять умчусь к вам, нежные Амалия, Агнесса, к свидетелям моих прекрасных чувств, к вам, Фатима, Мария, Марианна. Я никогда нигде вас не бросал, я и сейчас остался вашего сына. Похудобее вижу истеричка, твой хитрющий взгляд и глаз один косой, жаль мужа. Дьявол побери мужей, которых ревность губит. Неужели они не понимают, не дано им победить Жуана? Призван был, чтоб вас воспеть любовью, шпагой ли. Я делал это страстно и утверждаю, даже смерть над красотою вашей не властна. Спасибо. Благодарим вас всех. Спасибо вам, что вы с нами.